Шалом, друзья! Сегодня с вами опять Андрей. Я хотел бы дальше продолжить тему и порассуждать над местом Писания с Матфея 24 главы с 15 стиха. И мы в прошлом видео размышляли над этим, чтобы нас будут предавать же свои, те, которые возле нас, чтобы мы были начеку, что к чему. Мы видим, церковь находится сейчас как раз, когда мы изучаем последовательность. Церковь находится, экклесия, дети Божии, находится как раз здесь, на земле. Еще не на небесах. Восхищения не было, но будут предавать кого? Детей Божьих. Кто? Не совсем дети, И они будут предавать и многих, которые сведут, И написано, кто выдержит до конца, до триумфального момента, тот и спасется. Продолжаем дальше. Бо учение, много учений, мы не будем на великой скорби, Великая скорбь, это не для нас, мы улетучимся куда-то улетим и улетим. И будем себе пирствовать. А здесь пусть будет великая скорбь. Но мы читаем дальше, по великую скорбь, которая записана с 15 стишка, И начнем читать. Итак, хотел напомнить, читаю я с перевода Виктора Жиромского, LCVR+, это рабочая версия. И кто хочет изучать полностью по-новому, можете My Bible, заходите в модули и устанавливаете модуль LCVR+. И выбираете русские тексты, и можете себе поставить, изучать Писание наближенно к оригиналу, И продолжим. Итак, когда бы такие вы узрели вы мерзость опустошительную, глаголищую через Даниэля, предвестника, расположенную в месте отделенном, читающий и вникающий обязан понимать. Итак, еще раз. Итак, когда вы узрите мерзость опустошительную, о чем говорится? Что за мерзость, Мерзость опустошительную. Евреи понимали, что такое. Это есть, когда приносили мерзость опустошительную, то есть в свое время свинью принесли в храм, это была мерзость. Это или приносили идолы свои, каких других, это есть мерзость опустошительная. Сейчас немножко заточим, такой момент. Мерзость это есть идолы, как раз, которые есть мерзостью перед нашим Папой Небесным, которые предвещены, Даниэлю. И самое интересное, это будет в месте отделенном, В месте отделенном, то есть это будет в Иерусалиме. Даже в Израиле. Израиль считается местом отделенным. Вникающий обязан понимать. Мы пройдемся, Вот тогда-то же, которые в уделе, мы даже читаем Юдином, как раз место отделенное, в уделе Юдином, обязаны в ужасе бежать на вершины гор. Когда мы увидели мерзость в уделе Юдином, место отделенном, это из Иерусалиме, бежать тогда-то, кто удел Юды, обязаны в ужасе бежать в горы. Еще один момент. Горы,
Это слово, да, горе, оно имеет как бы несколько значений. Гора, холм, возвышенность, да. Но перед этим стоит такое напоминание, как бы в английском языке есть такое как бы слово, но не слово, артикль, да, the. Это означает, что они знают, на какую возвышенность, на какую гору или холм им бежать. Не в любые горы, бо сейчас много идет, ну, как бы, людей понимают, бегите в горы. Но здесь говорится конкретно, в этом случае, для Израиля, то для Юды. В принципе, Юда это есть юдиное племя. В принципе, они считают только себя израильтянами, как бы, ну, как бы иудеями. Но еще есть израильтяне, которые расположены по всей земле. И здесь конкретно говорится, да, бегите на конкретную. Вы знаете, на какую гору или возвышенность. Они знают. Мы, можем, не знаем, но они знают. Вот здесь конкретно говорится про конкретное, да, место. Да. Тот, который на крыше дома не смеет спускаться, чтобы взять с собой что-нибудь из жилища своего. То есть крыша дома, это как бы там строят так дома, что снизу там когда-то было, да, эти животные, а сверху они на том втором этаже, ну, как бы они жили, животные издавали тепло, и им было тепло. Ну, это говорилось в этот момент для этих людей, да. И на крыше, как бы терраса у них была, да. Что-то говорится, что вы в ужасе бегите, не тратьте совсем времени, да, и дальше совсем времени, даже не спускаться взять что-то. Что, ну, я понимаю, что Папа Небесный, он будет за них как бы все дать, что им нужно. Но в этот момент, когда вы увидите, мы немножко дальше порассуждаем, что они увидят, да? Бегите, да? И так, и 18 стишок, да? Также тот, который в поле, не смеет возвращаться назад, чтобы взять с собой облачение свое. Кто в поле, не возвращайтесь назад. Бегите в горы в ужасе. Что можно такое увидеть, чтобы в ужасе бежать? Мерзость. Это лживых богов. Лживых богов, которые придут в свое время. О, так, 19. Да. Горы такие для горы такие для беременных и вскармливающих грудью в эти дни. Вы же горячо молиться, чтобы побег ваш не произошел ни ненастье, ни в шаббат. Да? Чтобы у вас побег был не в шаббат и не в ненастье. Почему в шаббат? Бо в шаббат все закрыто, все как бы кто в синагогах, кто где, ну, как бы, кто по служениях, ну, как бы люди отдыхают. И они не готовы, и все, ничего не ездит, ничего не работает. Ну, тем более шаббат, ну, как бы народ должен отдыхать. Так. И чтобы не было никакой ненастья, да, там дождь, там ветер сильный. Молитесь. Ведь момент тот будет чудовищная. Чудовищная скорбь. Мы видим. Мы не читали нигде никакого вознесения. Мы читали будет предавать. Мы читаем дальше, что приходит, будет чудовищная скорбь. Нас учили, что
Ми вже улітучимося, а от євреї, тобто юдеї, останутся на чудовищной скорби. Иешуа ничего здесь не говорил как раз что уже нас не будет здесь. Но это конкретно говорится как раз место Писания для иудеев. Не только. Но оно будет отголоски по всему миру, да? Чудовищный скорбь, да? Наподобие тот, который до ныне не происходило из главы макрокосмоса, да? А затем ни за что не произойдет, не произойти онное, тобто не произойти онном, да? Тобто оно никогда не было, оно будет один единственный раз. Чудовищная скорбь. И дети Божьи будут как раз на этой скорби. Но, когда мы говорили, что мы готовы, должны быть в том месте, где оно менее всего нас зацепит. В местах убежища. Но чтобы знать, где места убежища, мы должны спрашивать нашего папы, где они находятся, и он скажет. И там мы будем. Если мы дальше будем думать, еще не время, еще не то, и будем тянуть резину, извиняйте, да. Так, и если бы не были изувеченные эти дни, тобто жомский переклад изувеченный, то как раз вместо мы можем немножко это слово изувеченный, да, сокращать, да, слово. Может быть, сокращенные, да, увечить, обрубать, да, или отсекать, отрезать, сокращать, да. Если эти дни бы не были сокращены, обрубаны, изувечены, тобто они не были полноценные, как они есть в данный момент, насколько кто уже понимает, кто изучал этот вопрос, дни, они совсем намного короче, чем они раньше были. Но в этот момент они еще будут сокращаться или еще до конца как бы не понимаю, как оно до конца будет. Но когда придет это время, мы будем понимать эти моменты. Оно будет быстро все двигаться. Может, даже не будет так, чтобы, может, сильно так дни сокращено. Оно будет дуже быстрое движение, оно все так быстро будет двигаться, что как раз и оно будет сокращено. Может, этот период времени, как раз великой скорби, оно будет сокращено. Поживем, увидим. Ничего точно сказать мы еще не можем до конца. Когда мы будем в этом моменте, этот период жизни, мы увидим, да. Так, и дальше. Не було би от погибелі убережено ні одно м'ясо, тобто ні одно тіло, ні одна плоть наша, в которой мы живем, да. Бо у нас, в принципе, убить нереально, а вот наши тела можно убить, да. Но если бы эти дни не были сокращены, то бы нас бы всех переубивали, да, в эту чудовищную скорбь. Но и заради обранных изувечены будут те дни, да. И заради нас они будут короче, или это продолжительность дней короче, как-то так-то. Вот тогда-то, если бы некто сказал вам, интересно, да? Некто бы вам сказал вам, смотрите, вот здесь Машиах или здесь, не поверить бы вам. Не поверить бы вам. Ведь будут же пробуждены псевдомашиахи и лживые предвестники, так что
онные преподнесут созвездия умопомрачительные и явления сверхъестественные, чтобы с пути сбить и, если возможно, даже отборных. Так, отборных. Интересное слово. Избранных. Отобранных. Так. Отобранные. Избранные, отобранные, да? Эти, кто, ну, нас избранных и отобранных, да? Даже сбить. Что тут такое, да? Смотрите, что будет. Псевдомашигах. Созвездия покажут умопомрачительные. Покажут такое кино, что многие подумают, что уже есть пришествие. В небе могут показать, смотрите, это все один период, один момент, да? Это все как бы будет в очень короткий промежуток времени. Будет, да? Мерзость опустошительная. Нужно бежать. Чудовищная скорбь, она уже будет в это время. То есть, когда будет, мы читали раньше, да, будет убивать детей, будут их предавать, уже скорбь будет двигаться. Но это будет как раз такой триумфальная скорбь, когда мы увидим то, что мы никогда не видели. Если мы это увидим, и мы не будем в курсе событий, почему оно то все, что мы увидим, то, что мы читаем, даже обранных будут сведены. Они увидят, божества пришли. Я когда там слышал, как бы таких конспираторов, так чисто случайно мне попалось, ну, я очень много понял с этого момента, ну, как бы с этой, что они сказали, хотя они говорили не о всем, как бы, правду. Но если ты знаешь немножко историю всего этого, что, где мы живем и что оно было, да, и кто есть, то ты понимаешь, что они говорят. Они сказали такие слова. Прилетит Азазель на кораблях. Ну, сейчас очень большая идет реклама, что вот сейчас раскрывают как раз эти секретные материалы про пришельцев. Они сейчас прилетают, их сейчас показывают всякие фильмы, что их много. Ну, фильмы эти художественные, плюс фильмы, ну, кино, ну, как сказать, шоу на небесах, что они там летают сюда-туда. И они есть, да, и все их снимают. О, смотрите, пришельцы прилетели. И придумали эту теорию с шариком Землей, чтобы, да, чтобы были какие-то пришельцы с других планет. Это все обман. Мне говорят, какая разница, какая Земля? Вот большая разница. Но когда Земля шар, то кто-то может прилететь. Да? Ну, когда нам рассказываешь, там Вселенные, там еще какие-то умы, бла-бла-бла, в такие моменты. А когда Земля есть стабильная и накрытая куполом, никто ниоткуда не может прилететь, только пройти сквозь как бы купол там посланные от нашего Папы Небесного или, ну, кто имеет разрешение, да, когда Яков видел эту лестницу в небо, то как раз он видел эти врата, через которые спускаются ангелы и поднимаются ангелы, да, посланные, малахи. Он это видел. Есть, но через это они не могут пройти.
И вот в том и как раз вот все этот момент, великая, самая большая скорбь, она уже начнется большая скорбь, и оно примножится этим шоу. Когда начнется Третья мировая, да, оно будет атомными бомбами, все там ба-ба-ба-ба-бах, это будет ужас, скорбь, да, голод, что мы говорили. И в тот момент придут как раз эти лживые божества. Могут в главе быть с этим Азазелем. А кто изучал книгу Еноха, то он понимает, кто такой Азазель. Это один из 200. Ихний предводитель, который много беды наделал до потопа. Из-за кого? За его, из-за этих 200. В принципе, была уничтожена первая земля потопом. Это как бы участь его. Да? Но он был прикопан, привален каменем в пустыне, и он много времени там был. В принципе, от потопа до несколько лет, 10 лет приблизительно, не помню точно уже даты, они года бежат, лета бежат, и его уже как бы отпустили, да. Ну, это только могли сделать, как бы, люди, ну, типа человеки, да, не значит человеки, ну, человеческих, ну, в принципе, в человеческих телах. Ну, в тот момент как бы и были заблуждения, кто кировал эту операцию по доставанию этого, это не были человеки. Но человеки, в принципе, доставали его. И этот Азазель как раз в тот момент погубил много людей, когда его достали. Я уже немножко про это рассказывал, ну, кто, может, не слышал, да. Это было в Мекке, как бы. И в тот момент по новостям говорили, что там кран упал, какой-то, не кран не упал, какой-то там шухер был, и поклонники подавили друг друга, ну, короче, эти, что там ходили там возле этого камня. Это совсем другая история. Ну, так как раз выпустили Азазеля. И эти как раз его приспешники, они говорят, что их тема была, что в 1935 году прилетит Азазель. Ну, годами мы не привязываемся, я думаю, что это будет раньше. Это как бы мои размышления. Каждый может размышлять по-другому. Ну, мне хочется, чтобы быстрее все было, а будет как будет, да. И в этот как раз момент он прилетит и скажет, что он наш Бог. Мы были здесь, мы вас там сотворили, и ну, как бы будет шоу очень классное, да? Умопомрачительное шоу будет созвездие, когда прилетят много-много-много кораблей. И в одно пророчество, я там слышал, говорит, и они своими кораблями закроют небеса. Закроют. И люди будут в ужасе. Что-то. Что нам делать? Нам всем нужно объединяться, чтобы противостоять этому злу. Ну, они выйдут с кораблей, но кораблей будет совсем мало. Может, 1, 2. А все другое, это будет Blue Beam, как говорят, голубой луч. Это чисто шоу для тех, кто не в теме. И они будут думать, что это настоящие корабли. Но так как тучки эти белые бегают, они в воде есть, но их как бы и нету, и они ничего не мешают нам для жизни. Ну, в таком плане. Ну, тучки все равно небо закрывают. Даже белые, даже без дождя. А насчет дождя интересная история. Где-то месяц назад приблизительно. Где-то так. Я стою на улице. Кто-то говорит, что это неправда. Ну, это реальная история. У меня даже видео есть, я снял где-то на каком-то телефоне. Вот эти телефоны кто-то бьются постоянно. И стою, дождь идет.
Ну, так только начинается, да? Я поднимаю глаза, небо чистое. Где-то там в стороне, как бы в стороне, была маленькая белая тучка, маленькая. Но это даже в стороне, не над головой. И начинает дождь сильнее, сильнее, сильнее. А я как раз был там, где колеса делают для грузовиков, да. И захожу на задний двор, где работают эти люди там с этими колесами, что-то грузили, перегружали их. Я подхожу к ним, смотрю, видите дождь? Да, видим, да, видим. Поднимите глаза вверх. Они поднимают глаза вверх, такие, а, а, а где туча? А тучи нет. А дождь идет. Что это было? Как мне кто-то говорит, там кто-то шлангом поливает сюда-туда. Ну, это все можно, знаешь, говорить, что хочешь. Ну, дождь не всегда идет из тучи. И вода не всегда бежит с гор из того, что дождь упал там. Строение Земли наше для нас совсем неизвестно, да. Но немножко от темы хотел поделиться такой. Для меня тоже было очень интересно. Своими глазами я это видел. Да. И как раз прилетят эти самые божества, мерзость запустения. Возможно, они как раз и прилетят в основном этот самый Почему Израиль? Вот почему, мабуть, Израиль, они прилетят в Израиль. Основной типа корабль. А в другие места могут быть просто какие-то будут висеть, а это муляжи будут или что в том-то роде. Кто еще не в теме, да, поинтересуйтесь, как они сейчас пропагуют эти моменты. Раскрываем секреты, об НЛО, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Но это все было придумано еще давно. Еще давно. И они понемножку людей готовили, что прилетят наши спасители, которые нас сотворили, и многих сведут. Уведут за собой. И они подпишут договор, уже как бы земляне, как бы земляне, сделаются одной, хочет объединить. Нам нужно всем объединиться и выступить против инопланетян или как. Ну, они скажут, ну, вы объединимся, все, мы вам поможем очистить землю от радиации, бла-бла-бла. Вы должны нам там кто-то поклониться. Как бы и были такие свидетели, что там будут специальные будки, где будут людей там излечать, сюда-туда. Но это уже, которые будут заходить туда, они уже будут выходить конкретные зомби. А болезней будет много. Вот сейчас как бы повливали в людей всякой жидкости, которая будет как раз действовать на их. И кто выдержит до конца, до триумфального момента, тот спасется. Так, продолжим читать. 25 стишок. Так вот, я предупредил вас об всем этом, да? Яхуша предупредил нам об этом всем, чтобы мы были в курсе, изучали, что, почему лживые, почему как раз евреи, да, они знали, что лживые боги, они есть реальные боги. Боги, тобто не Всевышний наш Бог, а местные божки. И они есть реальные, и они их видели, ну, как бы в других они были. Это все реальность. Эти все как раз как они, по эти грецкие эти боги, бла-бла-бла, эти все моменты, оно все было. Было и все записано. Это не легенды, не там, не бла-бла-бла. Это просто история.
То, что нам сейчас говорят, что это легенда, это все кто-то не очень умные люди, что-то там себе с кому-то поклонялись. Какие смысл поклоняться тому, чего нету? Они поклоняются конкретным башкам. Это мерзости, это, которые не есть, что есть павшие, да? О, там про павших что-то там было дальше. Ну, сейчас читаем дальше. Так, 26 стих. Итак, если сказали вам, смотрите, вот же он, в местности пустынной, не выйти бы вам. Смотрите, вот же он в спальнях, опочивальнях, не поверить бы вам. Ведь точно, как молния выходит из выкатов солнца и, видимо, вплоть до закатов солнца, и так будет пришествие, присущее пришествие Сына Адама. Ведь в том же месте, где есть оказались те самые выкидыш, тот самый выкидыш, то есть выкидыш, сейчас посмотрим, оно имеет так, выкидыш, положение. Насчет выкидыша. Положение, несчастье, бедствие, труп, мерзкое тело, да? Дальше. Падение. Мерзость, труп. Что такое труп? Что такое мерзость? Что такое падение? Несчастье, бедствие. Так, дальше. Положение, упавший плод. Развалины. Так. Мертвое тело, труп, да? Что такое павший? Да? Павший – это как раз что? Мы читали эту мерзость. Прилетят павшие, которые себя скажут, что мы есть боги. И как раз там, где эти будут павшие, вот самое интересное, это как раз, труп. Что тут за труп? О чем мова? Речь ведется, да? Труп – это тело, это мертвые павшие. То есть те, которые дважды умершие. Те, которые умерли еще тогда, когда была большая война на небесах, и третья часть умерла для Отца нашего Небесного, да? Которые ушли. Это есть те самые павшие, которые прилетят, и они захочут сделать здесь как великую скорбь, да? Ужасную, чудовищную скорбь. Как раз оно, в принципе, начнется, они будут там спасать нас от чего-то там. И что говорится, да, насколько я понимаю, что они как раз основной, этот типа кораблик, тарелочка, полетит в Израиль. И тогда этим израильтянам нужно убегать. Кто умные израильтяне, они уже ушли в горы. Уже ушли в горы, у меня есть знакомые, которые уже ушли и уже как бы подальше от Иерусалима, больше в отдаленное место от как раз этого всего. И там соберутся алы. В это место, где придут павшие. Здесь до конца еще насчет Беркут и орлы в это место соберутся. Летают сверху. Не знаю, нужно размышлять. Как бы на этом мы сейчас остановимся. В следующем видео мы поговорим как раз по пришествии Сына Человеческого, да. Подведем итог.
начнется чудовищная скорбь, прилетят мерзость запустения, нужно, если кто в уделе Юды, валить подальше, да, и не верить, да, когда он там будет, увидит, вот это сын человеческий, типа он там, в пустыне где-то там, или там его увидят, или какое-то видение покажут в одном месте, ну, его показывают только в одном месте, а когда он придет, все увидят, все. Если Земля была бы шарик, ну как можно, когда он придет сюда, можно будет увидеть здесь? Никак. Потому что она как бы... И когда он придет, все увидят. Это сияние. Когда-то один фильм смотрел, ну, давний фильм, да, когда придет Ягуша, и типа всех положит, он просто придет. Ну, интересно, какой фильм был. Да, он всех. Но если на шаре, кто его увидит, когда вот он здесь внизу будет? Ну, Писание не говорит нам ни о каком шаре. Писание, я не помню, сколько мест, я уж позабыл, ну, не знаю, или 500, или что-то мест, они конкретно говорят, ну, и что Земля не есть шар, она ровно, есть эти стороны, есть куты, это какие-то косвенно говорят об этом, ну, восседает над кругом Земли, но не над шаром Земли, над кругом Земли. Ну, это такое дело. Итог в том, что когда начнется скорбь, будет уже тяжело, прилетят эти самые, и они будут новыми башками. Но недолго. Как раз будет сокращено ихнее время ихнего пребывания. Ничего тут не написано, оно будет сокращено не 3,5 года великая скорбь, а время будет сокращено. Тобто ихний момент пребывания будет короткое. И в следующем ролике мы поговорим как раз об пришествии. Как оно будет, что оно будет. До встречи, друзья. Все. Шаббат. Сейчас у нас шаббат шалом. У меня сейчас суббота. У меня как бы слава Яхушу. Имею время поделиться с вами. Давно хотел уже поделиться, но немножко такая нагрузка была. Уже как бы я не езжу, но пришлось ремонтовать, готовить технику, чтобы люди имели на чем ездить. Как бы не все от меня зависит. Но я думаю, следующий ролик будет быстрее. Все с Богом.